серф-клубу. Сегодня к нам еще заехала одна машинка, также 185-й серф. Будем делать тоже интересный ремонт. Менять втулки в рулевой колонке. Вот такая вот штука. Сейчас я покажу, что за втулки и с чем это едят. Так, привез мне две вот такие втулочки. Вот он. Вот вторая втулочка. Вот ее порт номер тоже. Так, я здесь уже разобрал чуть-чуть, чтобы можно было показать, как, что, как, куда, к чему, вообще, как проверяется, как включить. То есть вот она рулевая колонка у нас идет. Заканчивается где-то вот здесь вот. Пищалочка. Пищит. Я специально стал. И вот рукой. Сейчас я свет стараюсь сюда подобрать. Берем рукой за вал внизу самого. Так, здесь еще какие-то вещи стучат. Вот так вот звук слышно. Втулочка здесь. То есть нам придется снимать руль. Руль с аэрбэгом у нас. Потому что 185-й серф с аэрбэгом. Ну, сейчас я покажу, как это все делается. Фишки здесь от руля отщелкиваются. Основная фишка. Это фишка на вертолет. То есть этот кабель пойдет. Сейчас будем разбирать, снимать руль. Так, а теперь видео на тему, вообще, продолжение темы. Как снять руль с аэрбэгом. Тоже довольно-таки интересно. Вообще, как снять руль с машины без съемников. Потому что машину у меня, тут я занимаюсь развалсхождением очень много. Иногда приходится снимать рули под каждую машину съемники. Да есть машины, у которых вообще съемника не существует, и там зацепиться некуда. Поэтому сейчас буду показывать, как снимать ручками руль. Так, здесь у нас есть по бокам заглушки. Вот здесь видно, не видно. Там, вот там вот она, заглушечка одна, вот здесь вторая. Отверточкой заглушки надо открыть. Так, все складываем в коробочку. Все свои гаечки, болтики. Так. Здесь сбоку два болта под звездочка Т-30. Вот такая шестигранная звездочка. Я ее так все усовершенствовал для себя. Снимать приходится много рулей. Вот именно ею, звездочкой Т-30, откручиваются здесь боковые болты. Снимаем подушку аэрбэга. Часто спрашивают, а не долбанет? Нет, не долбанет, ребят, чтобы она выстрелила, вот эта подушка. Есть, конечно, одно правило. Желательно, когда подушку отключишь, не включать зажигание при этом. Потому что, особенно там Nissan, всякие вот такие машины, они записывают ошибку. Эту ошибку можно только стереть через компьютер. Это на компьютере все вот эти вот лишние телодвижения, которые нафиг не надо. Просто, когда снимаем подушку, не включаем зажигание при этом. Подушка спокойно снимается, ничего такого нет. Все откручим. Надо попасть. Вот и все. Здесь есть вот такая защелочка, ее надо вниз опустить беленько, и аэрбэг снимается. Вот оно. Подушка. Ничего не стреляет. Еще ни разу такого не было. Слава богу. Так, руль. Ключ ставим в положение ровно. Колеса у нас ровно. Потому что, сняв руль, надо будет его тоже так же ровно выставить потом. Это вот обязательно. Головка на 19, откручиваем центральную гайку. Руками придержим, здесь ломаем. Все. Ничего сложного в этом нету.
Так, а теперь сам момент съема. Здесь есть, конечно, эти как его, места под съемник, но я им не пользуюсь. Стараюсь снимать все руками. ВД-40 прям туда на шлицы, на вал, чуть-чуть подбрызгиваем. Так он легче снимается. И теперь ударами руки мы его сбиваем. Так, забыли отключить здесь еще белую фишку с лентой аэрбэга. Все, вот он руль. Легким движением руки. 99,9% они вот именно так снимаются. Чуть-чуть легче, чуть сложнее. Но есть одна машина, была по крайней мере, 95-й, у которой я не смог снять руль. Пришлось там снизу откручивать, чтобы перекинуть. А у него были проблемы с геометрией. Вот так вот. Ну, все машины я вот именно так снимаю. Все, руль нам больше не нужен. Здесь дальше разбираем. Так. Сейчас покажу. Вот здесь вот довольно-таки необычный самодрез. Ну как необычный? Ну, просто своя форма шляпки у них вот такая вот. Вот если везде самонарезы вот такие вот стоят, с такой вот шляпочкой, с юбочкой, то вот здесь вот именно вот такой вот самонарезик стоит. Поэтому их знаешь, где два самонареза, и желательно туда же вкрутить. И пойдет и другой, но зачем надо? То есть делать плохо, если можно сделать хорошо. Вот так все. Снизу еще один болтик. Еще один болтик открутим. И теперь надо снизу взять и рвануть его на себя. Все. Вот так вот. Не жалея. Потому что пожалеете. Она потом вот эти вот усики будешь аккуратно снимать. Могут обломиться. Надо рвануть, чтобы оно отцепилось. Так, теперь у нас лента аэрбэга. Так, отцепляем фишки снял. И откручиваем 4 болтика крепления ленты аэрбэга. Они такие маленькие, крупненькие. Ни с чем их не перепутаешь. Практически везде на машине стоят. На каждом узле свои самонарезы, свои болтики. Совпадения есть, конечно, но их мало. Вот и все, так у нас осталось еще сигнал отключить. Все, здесь две фишки, одна на сигнал, другая на аэрбэг. Лента. Потом, когда будем собирать, я покажу, как ее надо выставлять. По оборотам считается. Все, дальше вертолет. Вертолет также отключаем фишки. И здесь есть такие вот защелочки не очень. Все, это проводка на вертолет. Можно откручивать вертолет. Фишки.
фишки все разные, здесь не перепутаешь. Так, где у нас есть 3 болтика. Вот такие вот, на 5, кажется. Все, вот он вертолет. По сути ничего перепутать здесь невозможно. Хотя умудряются некоторые. Так, дальше надо снять только рулевую колонку. Рулевую колонку снять. Здесь 4 болтика на 14 крепления к кузову. И снизу на шлице, на соединении болтик на 12. Думаю, ничего сложного особо нету. У нас вертолет будет сниматься, то есть не вертолет, а колонка будет сниматься с рулем. С каким рулем? С замком зажигания. Поэтому здесь надо тоже чуть разобрать. Вытаскивается просто, на себя дергаешь и снимаешь вот эту вот часть. Потому что она упрется и не даст выйти. Так. Ключ. Вот это вот красивенькая вещь, которая подсветочка, ее тоже убираем. Ключ можно ставить, можно не ставить. Ну все, вот так вот откручиваем этот болтик. В принципе, здесь метки можно не ставить. Мы руль сняли, когда он стоял ровно. Также его ровно поставим. Единственная привязка здесь, это если мы промахнемся при установке, здесь чуть перепутаем, то у нас замок, блокировка замка будет в каком-то в другом чуть положении. По барабану, честно скажу. Все, дальше откручиваем вот эти вот 4 пружинку с педали тормоза снять. Зажимается. И длинной головочкой на 14, желательно удлиненная головка, потому что здесь выходы длинные. Накручиваем вот эти 4 болта. Два, 3, 4. Вот и все, осталось только вытянуть. Вот наша рулевая колонка. Делаю раз в 3 года такую работу, поэтому не забываю. Ключ обязательно должен быть в замке зажигания провернутый, иначе у нас вал не вылезет отсюда. Надо, чтобы было до конца здесь собрано. Снимаем все пружинки, которые здесь есть. Пружинки я снимаю вот такой вот вещью. Зажимаем. Видно? Тяжеловато. Хватает с утра сил. Теперь откручиваем эти шестигранники.
Вам же должно быть видно, как я это все разбираю. Ну, вот так вот. Это руку перекрываю. Вот и все. По сути, вот так вот вытаскивается. Так, один маленький косячок вылез, про который, в принципе, даже я не знал. Как-то уж так случалось до сих пор, что я, если делал вот эти вот вещи, то они были однотипные. Оказывается, два типа есть вот этих рулевых колонок. Чем отличаются друг от друга, сейчас покажу. У одной, ту, которую мы разбирали, вот здесь вал круглый, и у нее вот это место, по которому втулка ходит, пластиковое, оно приварено. Видно, да? Второй тип. Вал имеет вот такую прямоугольную форму. Не знаю, как там показать, чтобы это... И вот эта втулочка, она сменная здесь. Вот она сюда, на этот прямоугольник, здесь во втулке прям прямоугольник, она одевается. То есть в первом случае она просто не нужна. Достаточно будет только одной вот такой вот коронки. Ну, вот, втулка пластиковая. То есть вот так вот. Век живи, век учись. Все равно, говорит, дураком помрешь. Вот такая вот штука. Так, а клиент нам взял обе. Соответственно, вот это у нас лишнее. Это кому-нибудь потом мы ее отдадим за так. То, что за бесплатно берешь, за бесплатно отдавай. Так в Библии сказано. Ну и теперь нам нужно достать отсюда вот эту вот втулочку. Просто надавливаем по бокам. Здесь есть три фиксирующие защелки. Ну, чешется. Все, вот она старая. Мы ее выкидываем, ставим сюда новенькую. Точно в таком же положении ее запускаем. Лепесточки подгибаем, потому что она не хочет туда залазить. Вот здесь вот защелочки 3 по кругу. Вот их надо прям посадить в свои места, чтобы она щелкнула. Все, щелчок. Теперь здесь смажем литолом. Будем собирать. В принципе, ничего сложного. Но вот такая вот процедура, для которой пришлось разбирать нам. Просто так оттуда не вытащишь, когда вал стоит. Вот эту втулочку. Так, протираем все тряпочкой. Мыть там особо нечего. Она в салоне находилась, то, что мы руками залапали. Здесь точно так же тряпочкой протираем вот это вот место. Чисто. Вот и все. Блестит. Смазка, литол. Все, это сидит на месте. Проверяем. Люфта уже нет. Все отлично. Собираем.
теперь будем забыть, что как было. Большие пружины. Довольно-таки сложноватенько натягивать. Сил после вчерашней работы не хватает. Вчера так до 12 ночи поковырялся с сюрфиком. С 9 утра. Так что вот так вот. Все равно большая пружина. Отвертка. Заводим. И вот. Пружинки стараюсь вот так вот отбивать. Вот это вот. Зажимные хорошо держатся. Классно получается. В принципе, у нас все собрано. Все на месте. Втулочка там новая. По смазке ее не видно, но она там. Все, ставим на место, собираем в обратной последовательности. Тоже ничего сложного. Просто надо все правильно собрать. Крышку затягиваем. Сначала потихоньку подтягиваем все болты, не затягивая. И когда все 4 болта будут подтянуты, то есть гайки здесь, не болты, до конца, и только тогда будем контрить, чтобы она села на место. Не сыграла куда-нибудь так или так. Потому что если один сразу затянуть, оно не факт, что оно ровно встанет. Подеваем пружину. Стали фишки с аэробагой сигнал. Лента аэробага. Ориентируем дырочками на свои места. Теперь очень важно. Выставляем ленту airbag. Раз. Вот она. Один наоборот. Это уже говорит о том, что он неправильно. Раз. Два. Три. 4. Обычно 4,5 оборота. Делим пополам, получается по 2. Ставим 1, 2. Теперь у нас лента выставлена. Если мы ее не выставить поровну, то ее, естественно, оборвет при полном вывороте руля. А нам зачем это надо? Поэтому не надо. Так вот. Ставим вот эту вот вещь на свое место.
Подключаем замок зажигания. Устанавливаем ровно руль, так же как мы его снимали. Все, затягиваем. Также до конца один не затягиваем, только наживляем. Все. Можно будет второй попасть. Иначе если затянем с одной стороны, со второй уже не попадет. Теперь можно затянуть. Не забываем ставить вот такие маленькие заглушечки. Ну, в принципе, практически все собрано. Сейчас я вам покажу, как эта втулочка на месте работает. Все, я вижу. Вот так же замок берем и шатаем. Стука никакого по факту нету. Вот так вот. В принципе, я работу все закончил. Там осталось только крышку собрать. Это мелочи. Вам показал все, что мог показать. Сам чуть ошибался. Как-то так. Ну ладно, всем пока. С вами был Рейдер. Думал, все уже, все собрал, все. Люфт на руле. Начал искать. Короче, пришлось вот так вот делать. Попытка номер 2. Вот. Опять все разобрано. Все разобрал. Вот здесь вот, в этом соединении что-то. Вот такой. Вот самое прикольное, что когда машина заезжала, я этого люфта вообще не ощущал. Сейчас убрали, вот один люфт появился, второй нарисовался. Вообще я думал, что люфт вот здесь вот, в этом механизме, это механизм подъема, опускания руля. Вот здесь есть сухари вот эти вот вырабатываются. С ними вообще уже ничего не сделаешь, потому что в продаже их вообще не видел. Ни порт номер, ничего не существует. Есть рулевая колонка в сборе и все. Покупайте, хотите берите, хотите нет. Оказывается, люфт вот здесь вот в этом. Здесь на рулу. Сейчас покажу. Алюминий, чтобы не повредить. Вот шестигранник, и здесь тоже. Здесь между шестигранниками, это, скажем так, аварийный шестигранник. В момент аварии он должен сложиться. Но у нас он сейчас создает проблему, и я думаю, что с ней делать. Ну, в принципе, более-менее придумал. Ну, как сказать, придумал. Просто если на клей его там посадить, клей долго держать не будет, его разобьет, и он все равно начнет болтаться. Я думаю, пару точек сваркой поставлю и попытаюсь таким образом его закрепить. Я понимаю, что это так нельзя, что это неправильно, что в случае аварии, но в данный момент у меня больше вариантов нету, это только замена ее. Я клиента предупрежу, если он захочет, пускай меняет. Но больше ничего придумать я не могу, по крайней мере, в данной ситуации, в данное время. Пару точек в случае аварии, ну, может быть, их кто-то оторвет. Сильно варить и обваривать не буду, просто 2 точки, 2-3 точки, чтобы оно держалось, не болталось, и все.
еще одну точку с противоположной стороны. Все, люфта нету. Ну вот так.